Чоловік їздить по довіреності, ми фактично е, притягнути особу, е, яка його не вчинила, не вчинила цей протокол, але по запиту МВМВС, там буде вказано власником цю особу, і протокол заставиться на неї. Він цей протокол в судовому порядку або. Е, до Буде... Буде Сейчас, и так как все тянут. Я не работаю на деле. Все, что мы с вами таких грамотных, которые потом будут, говорят, это не моя машина, я документы не дам. Мы, я считаю, что мы заинтересованы. Мы если с вами хорошо поработаем, то у нас в местном жизни появятся деньги, мы сможем с вами что-нибудь на них нехорошее сделать. Значит, Еще раз. Вот есть конкретная... Конкретная проблема. Да? Стоит машина, вроде бы есть правила благоустройства, но при этом есть проблемы с, скажем, вот с самой процедурой. Скажите мне, пожалуйста, я не хочу людей грузить, это не их проблема, как юридически будут решать. Если мы будем их просить и поощрять, и, так сказать, я думаю, что они будут сами заинтересованы, все-таки составлять протокол каждый раз, когда они где такую машину. А мы со своей стороны поработаем с МВД. Да? ну, с, с ГАИ, поработаем с судами. Э -э, ну, я не знаю, вот я лично скажу честно, я проходил техосмотр. Э -э, нашли пару лет назад, э -э, где-то составили админ протокол, а я его не, не отсудил. Причем где-то в Первомайске я там мимо проезжал, на меня составили протокол, и даже я об этом даже не знал. Но он пролежал где-то, в компьютере он появился, и 340 гривен штрафа там осталось. У меня даже сроки свой данность, я мог бы конечно пойти в суд, но я не стал этого делать. Хотя никогда я ничего не получу. Но э, вот в этот, в этот случай я согласился, что слишком много времени пошло. То есть я что хочу сказать, что если бы наши люди составляли административный протокол и э, заставляли бы, по крайней мере, даже если человек пойдет в суд и будет доказывать, что это не он, я думаю, что наши суд... поговорим с нашими судьями, Я скажу, хорошо, скажи, кто, ну это не ты ставил машину под твоим подъездом. конечно, не ты. Это твоя собака. такие больше термины? Нет, какие больше короткие? Вот сегодня машина стоит. Мы просим и требуем с наших людей механизм мы документов. Люди составляют протокол. Я считаю, что они на 100% свою работу сделают. А дальше уже проходит время, человек подает в суд, да, на отмену протокола. Там какая процедура? Протокол – это один документ, да? Постановку не они не Нет, постановку мы выписям. Мы выписям. Кто? Прекрасно. То есть есть протоколы, приходят нам на админкомиссию, Мы выносим протоколы, и человек имеет право его обжаловать. Да? Да. Течение, а нужно не обжаловать? В течение 10 дней. Ну так давайте начнем с того, что честно, что шлащик найдется обжаловать не сто процентов. То есть мы уже начнем такую работу. А кто он не обжалует, пусть тогда в суде вы будете у него спрашивать в суде, скажите, кто был в машине. Есть правила благоустройства, есть машина. Да, мы вас не видели, наш человек вас не видел, но э, машина-то стояла, говорит, вы где живете? В этом подъезде. Так это были не вы. Нет, это был не я. Это была моя соседка, которую я дал в прошлом году доверенность, Это там могла быть она. Мы еще с мастерами жеков тоже пообщались по телефону, по потому что они ко нам звонят, когда какие-то случаи происходят, то они еще ведут работу с соседями, и в случае неслужных. У меня такое сложилось впечатление, что не все, не совсем, не все совсем понимают правильно, как бы, цель и, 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 как бы, зачем вообще это все. То есть, как бы, вы, по вот вас почти 20 человек, 20 протоколов за полгода, ну, ну за пять месяцев, да. ну, честно говоря, не впечатлили, у нас все хорошо. Поэтому я говорю свою, свою так сказать, идею, чего ради мы э, с Я бы хотел, чтобы в городе у нас не нарушались правила благородства. Вот я еду, да, машины, которые, скажем, мусорные, не могут подъехать, это проблема. Значит, повсеместно с этим надо бороться. Я хотел бы, чтобы не валялся мусор на, э, так сказать, ну, там, где он просто идет, ну, валяется бумажка, что-то бросит. Если вы видите, что ее бросили, человека можно наказать, его надо сначала предупредить, а если он э, не понимает, его надо наказать. Значит, я бы не хотел, чтобы выбрасывали э, там, ну, я даже видел случаи, когда э, с балкона у нас некоторые умудряются с балкона выбрасывать мусор, в ведро. Ну, вот такие у нас были. Да. Значит, э, я не хотел бы, чтобы в городе жгли, скажем, в сельском районе жгли листья. Они думают, что они живут в селе. Они живут в городе. Они даже не хотят бы это понимать. А если они понимают то нарушают, и нарушают, то нас за это наказывают. Значит, э, за что вы там еще можете их наказывать? То есть есть правила благоустройства, которые надо соблюдать. Возможно... Не нехту, а не кто возможно... собака. собак. Нет, на их собак – это вообще проблема тяжелая. Что-что? Выкуп собак. О! Это тяжело, О! нет. вы собакой. Я ему делала замечание, вы идете без, это, без господи, поводка, <связывая> ну, на морнике, да. Собака кинулась от самой на меня, я это. А он мне говорит, слышь, дорогая, ты кто такая? И пошел, я ж не буду за ним бежать, слушай, дай мне свой паспорт, и гулять ему в с Второй вопрос, есть проблема на стране на 27. За домом вы знаете, что, розовый дом будет говорить, за домом вы знаете, большой дом, лед... это собак, там овчарки гуляют. Что я с ним буду делать? А если бы ко мне был человек в военной форме, я думаю, я, ну, милицейской, я думаю, чтобы он бы сказал, кто он такой. Где я его искать, эту собаку, буду? Правильно, я бы думала, если ушла, я... У нас мы делали рейды с милицией. Нет, подожди, еще раз, Большие собаки, особенно бойцовские, это никто там особенно возмущаться не будет. Только я понимаю, что вы все равно на человека составляете протокол, он все равно будет возмущаться. машину не так. Что значит, какие у еще? А ну назовите еще такие? Постой, ну, перепланировки. Да, перепланировки, да, в принципе. Бывает. Ну, это не так часто я думаю, что я на Что? на На что а а вы можете сделать? Если с машины, Шевченко 10, вот можно Николай, ты же можешь найти владельца? Все равно это найти владельца машины, мы только что обсудили. Вы составляете по Вы имеете в виду фамилию, нужно <плевизма> то есть, я понимаю, человек подошел, говорит, мужчина, а сестры нет, надо, фамилию он не знает. Я а не знает, что? Говорит, Но это надо сначала. Нет, подожди, а то подожди. Только, только Одожди, письменный. Что, что? Да. Вообще по закону только письменный, естественно. Давайте сделаем вопрос. У ну, нас такое было, если вы помните, когда эвакуировали машины старые, то мы уже делали такие запросы от инвестра. ну, Это уже, знаете, такие случаи, мягко выражаясь, которые да, там и, стоят машины, и нам, уже и нам, надо нам давали данные полностью о владельце машин, как, как э, на основании вот этих э, добиток, которые будет ну, выдавать ГАИ, можно составлять протокол, свидетелей брать два человека и все. Нет, подождите, еще. Я хотел бы, чтобы вы могли помочь в этой каждодневной работе. Вот говорю. Собака может броситься. Я понимаю, что надо такому человеку давать в милицию, да, в помощь. А еще лучше, что касается собачек, вообще проводить какие-то рейды. То есть это будет вообще даже не они заниматься. Это будет вообще заниматься милиция. Мы попросим участковых заниматься собачками, потому что, ну, действительно, на милиционера э, человек с собачкой будет реагировать по-другому, чем на да? То есть мы попросим их этим не заниматься, но а, они тоже составляют, но они составляют в случае, если граждане не обращаются, они просто идут уже по заявлению и составляют подход. Они составляют понял, Что значит граждане? Когда видят собаку, которая безнадобная, это вот конкретный случай нарушения. Ну бывает, там а, значит, а, зоба, вообще А. То есть они составляют а, это, и их убирают. Ну так, не в юридических целях, в личных юрисдикциях. Но, скажем, мусор, который там э, разбросан, да, или вот это, ну, что еще? Ну, там, постройки. Что у нас еще торговля, есть? Торговля, торговля. Сторговля. Торговля. Да. Отлично. -то... Отлично. For... Вот -то... торговля на но садовых местах. Нужна вам милиция для этого? Или effects? Милиция не ходит, но протоколы не составляются. Это мы отдельно с ним будем разговаривать. Я на следующую сессию вызвал же начальника милиции. Пока у что. У нас все постоянно присутствует. Наша шрейда ежемесячные. Ежемесячные. Да, жирный, жирный. Да, да. да. Дальше. Ну вот вы под кучей Вот как процедура? Роторюшень. Наша с вами задача ...положение вещей...